тоненькие вот такие вот палочки, веточки. Вот так. Вот. И чем тоньше вы это все будете делать, тем будет убедительнее ваши веточки. В лесу веточек этих очень-очень много. Вы, когда будете гулять в лесу, присмотритесь. Их очень большое количество, они прям так создают такую сеточку. Очень красивую. Вот надо постараться поймать вот этот ритм из этих веточек. Не просто вот сделать заборчик такой. Вот. Кое-где можно взять, чтобы это все ускорить процесс. Вот, взять и вот такую вот сделать как бы общую массу такую. Потому что каждую веточку, конечно, очень сложно, наверное, выписывать. А вот взять и вот так вот заполнить такими скоплениями веточек, наверное, это проще. Вот. Опять же мы вот сделали. Вот на такой стадии. Давайте теперь будем прописывать наши дальние деревья. Как я уже говорил, они более холодные. Поэтому цвета берем синего спектра, да? И начинаем делать тоже пятнышки такие. Хотя, конечно, синий цвет он будет присутствовать и на ближних наших деревьях. Поэтому, в принципе, это можно везде его включать. Вот. Какие-то вот темные будут там деревца. Вот. В общем, надо включить свою фантазию, воображение и представить, что мы на прогулке
в лесу. Таком. Скоро весна. Такой уже. Ну, скоро будет, наверное, темнеть уже. Ну, это так, после обеда часа в 3 так вот выйти и полюбоваться на природу. У кого особенно есть возле дома какой-нибудь парк или лес. Вообще красота. Вспоминайте, как вы там ходили. Березовый лес, березняк. Вот так. Так, ну теперь мы видим, что наш вот лес сзади наших березок, он немножко уже такой светлый. Нам нужно его, конечно, сделать потемнее. Поэтому набираем красочку. Можете Марс или там синий с желтым смешать. Или можете кое-где зелень такую травяную. Ну, немножко можно ее пригасить тем же Марсом, черным каким-нибудь. Вот. И уже делаем более такой плотный наш лесок. Вот так. Конечно, наши березки, они должны где-то на этом фоне, на темном лесу, да, на фоне темного леса, они должны быть светлые. Березы, они же светлые, сами по себе. И вот на этом контрасте у нас будут появляться вот такие вот березки. Мы прошли таким зеленым цветом, ну, как будто там ели, например, растут. И можно теперь кое-где взять синий цвет с алым и кое-где вот так его,
конечно же, применить. Пригасить наш этот синий цвет такой прям. Вот так. Взять побольше синего. Вот. Ну, можем пройтись еще к тому дальнему плану. Делать его более темнее. Ну, смотрите, если он совсем далеко, то можно не делать. Но если вы его хотите чуть-чуть приблизить, то сделайте. В принципе, ничего страшного, сложного здесь нет. Вот смотрите. Мы сейчас сделаем что? Немножечко кое-где мы, где это возможно, сделаем еще светлее, да, наши березки.